декоративні рослини для того, щоб ми на теренах Кобиляцького району могли їх посадити і щоб вони у нас росли. Через це наші берегині завітали до вас. І ми раді, що ви нас так привітаєте. Ми рік були, але ми повторилися це. Через те я вам, Катерина вас, Ніколаївна. Олена Станіслава Станіслав, ми раді, що ви нас привітаєте і раді, що ви так нам пояснюєте, що у вас є в резерві. Пожалуйста. І у нас є рослини, які вас обов'язково зацікавлять. Хоча вони такі маленькі, це однорічні, там, дворічні квіточки. Але. Ви самі їх вже підрощите, Вони вас будуть ви будете радіти, коли на нього будете доглядати. Вони вас порадують плодами. Оце в нас є лимон. Це лимон юбілейний сорт, який через три роки ви зірвоно вже будете мати плоди. І плоди в ваших кімнатних умовах ну може бути. 300 грамів. 300. У нас вони плодоносять від 700 грамів до кілограму. Це дуже цікавий сорт лимона. Ми бажаємо, щоб їх придбали, виростили їли, Знаю, і їли лимон. Нами, потому, так. так, оце олива маслина, як ви знаєте, угу. да? далі лавровий лист. Далі фейхоа, це з Кавказу, це з Криму, теж можна вирощувати, але це рослини, які е, повинні бути в оранжереї. На, на, влітку, на літо ви можете їх виносити, взимку ви повинні їх вже забрати, щоб вони були у теплі. Це ж тропічні рослини. Далі на вулиці у нас є дендрантема. Це такі дуже красиві потім кустики, такі пишні до 30 см висотою. А ароматний чабрець деревоподібний, будь ласка. Можете, да, mm -hmm. от давайте я так рочкою проведу, але ну, да, да, це, на це і, да, і багаторічний да, витримує. Mm -hmm. Далі кімнатні рослини, оце тут можете побачити, це для дома. І я бачу, хтось там вже побачив грошове дерево. Це южноафриканська рослина, яка цвіте взимку. Кактус у нас є. Це теж ті рослини, які mm -hmm. повинні бути жити зимку вдома. Так що, якщо mm -hmm. то, mm -hmm. то, що вам. Падає, що теж зимою? Да? треба на зиму забирати. Чи за, чи Висадити, а, а потім чебрець, чебрець остається. Да. так що. Что... Будь ласка, що вам там подобається, можете придбати. Пусть вони, частинка нашого ботанічного саду, буде у вас на вашій землі. Я, напевно, собі оцю хочу ще грець взяти, тому так. так. Ви вибирайте, а потім підете трошки. Ну, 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 ще я, ну, які-то такі романі скажу, щоб можна було довести іми своє місце. Ще, ми тут, ще, що красиві. Я ж не 77. даю їм попистя красиві. А таке що, ми готові витягнути? Підійдіть туди, що підкупляють батька. Он деле, очень красивый, да? вот, здесь, здесь присутствует растение от травянистых до древовидных. Само название Альпийская горка по аналогии тем, что раньше высаживали только альпийские растения, а нагромождение камней символизировали Альпы, горы. Вот. Но со временем, поскольку альпийские растения цветают, и даже грустный такой участочек становится, начали высаживать и другие растения. Начиная от весенних, у нас чего тут у нас только не было. И тюльпанчики были здесь у нас, у крокусы, то есть с ранней весны до поздней осени, в небольшом, 2-3 экземпляра да, растения. И вот сейчас, когда уже лето наступило, тепло, этот участочек нас радует, да? Радует, во-первых, цветением суккулентных растений молодила. Сейчас обратите внимание, какие красивые, да? <сосы> Анютины глазки делают да? Дальше тут у нас из хвойников, из многолетних, и туечки карликовые формы из Канады. Он ель канадская, <сосы> которая посадка 93-го года. Переходим <сосы> дальше. Можжевельник, посадки 93 -го года. И елочка подушечка которая подросла за это время окончательная высота всего будет два с половиной метра и украшает этот участочек конечно ель европейская поднимаем ласки вверх чтобы полюбоваться ей во всю высоту это нужно нам отойти на 10 метров Это возраст цветение да. мурая метельчатая это ж такие очень красивые деревца они три с половиной метра высотой напоминает они наш ну, когда вот наши вишневые деревья, брикосовые деревья цветут, все они в цветах, да? Вот это сейчас вот немножечко, а вот видите, сколько еще бутонов будет. И на растение пахнет очень, вот можете даже найти акации, акация сладко, сладко так пахнет летом акации. А теперь у нас очень взрослый экземпляр. Молочай безвистный, молочай пальчиковый, ему где-то около 40 лет, это одно из первых посадок. Напротив, красавица. Вот сверху вниз проведите. Да, вот посмотрите, какая огромная. 33 года. Это Вашингтоне нетеносная верная пальма, которая нас радует пока. Но поскольку высота ее, видите, где-то будет, ну где-то до 20 метров, то понятно, огорчает нас ее будущее. Но мы надеемся. Нам, между прочим, уже обещают в этом году, вот уже должны, начинается ремонт, и должны нам сделать каркас, да, и потом убрать. Вот это все, так что зимний сад, вся коллекция сохранится. Так что мы надеемся, что будущее наше поколение увидит эту Вашингтонию и в 50, и в 70, и более лет. Конечно, конечно, проходя по дорожке, да, мы обращаем внимание на драцены, на драконово дерево, тоже очень почетно у нас драконово дерево, драцена драка, которая тоже уже больше 35 лет. Папоротника, обилие папоротников, тут цветет клеродендрон Томпсон, он беленькие с праздником. Дальше тут у нас пошел уголок Индии, фикусы. Сейчас фикусы вошли в моду, да? И мы, вот такой наверняка у каждого в каждом доме есть, да, фикус бензамина, там пестролистная Монстр, форма, спасибо. посредняя форма. А и красавица Монстера. Монстр, монстера. вообще здорово. она удивительное растение, которое удивляет всегда вот этим разрезными листиками с дырочками. Но в наших условиях плодоносит. И бывает так, что можно показать посетителям и цветочек, и бутон. Но вам не повезло. Потому что и сейчас нету ни цветка, ни плода. Но зато мы любуемся вот такими шикарными листьями. Фикус баньян, уникальнейший из всех фикусов, конечно, мы его видите, так он жестоко обрезан, но это связано с тем, что это дерево огромное. Дерево живет до тысячи лет и более, толщина стволика до 4 метров, и ему еще жить, жить и жить, чтобы он мог. Сказать, поместиться. какая поместится. Финиковая пальмочка, посмотрите, лист, как пирог птицы, да, подарила нашей планете вкусные плоды финики. Груза еще одна маленькая финиковая, это пальмочка, которая даже на ее Франции минус 6 градусов выдерживает, камеру. И, конечно, вот это наше любимое растение, банановая роща. Это банановая, да? Да, и сейчас даже увидим плоды. Плодоносит у нас банан, плодоносит. А рассказывали по телевизору, что бананы – это кустики, что их трава, что их срезают каждый день. Да. Так, значит, где у нас сейчас бананы есть? Вот на этом экземпляре поднимаем глазками вверх, и вот там видим толстая-толстая центральная Цвете а в круговую веером, так видите, расположены маленькие зеленые пальчики. маленькие зеленые незрелые бананы. какая стрелка. Вот. А теперь посмотрим вниз, да. вон пенечек, вон пенечек, вон пенечек. Это, Это были эти растения. Они отплодоносили, мы их убрали. Это растение плодоносит, погибает. Вот выросло новое. Это корневичное растение. Бананы это гигантские, многолетние, быстро растущие травянистые гигантская трава. Этот вид. Банан мудрецов Япония, Этот вид, он более мощный, видите, не помещается. Ой, не помещается маловатый. Ага. Да, да. Это, это банан розовый. У, у этого вида бананы маленькие. Вы их знаете как бейбик. Бананчики, 92 бананчика. Урожайность маленькая, кило 200 с одного растения. Невыгодные. Занимайся, выращивай два года и получи там кило 200 Совершенно, знаете, как-то не очень это. Не рентабельно Поэтому на это вид растущий в дикой природе. А то, что мы кушаем, это уже совсем другие бананы. Они крупные. И банан дает урожай до 25 килограммов с одного растения. И к, украшает наш бассейн, конечно, японские карты Кикоя. Самая большая Настенька, Настюшка, ей уже 9,5 лет. Вот те большие, крупненькие, 8,5 лет. Красненькие, он там, э, мы видим, 3,5, серенькая. Это все, все, это такой маленький, вот, карасики. Ты карп, то, как он называется? Японские карпики, да? такое. да? Так, это, это, это они очень дорогие, но. Да, они... Потомство они у нас здесь не дают, только мы наблюдаем, Класс. как они выращиваются, как, как они растут. Ну, цитерузоотечные, там тоже бананы, там фикусы, тут мула, пальмочки, и дальше желтенькие, это юстиция. И растения, конечно, все эти живут благодаря тому... Под... Потому что тепло в зимний да, период. зимой вон да, У нас рядышком котельная, поддерживается да, да, температура да, да. 16-20 градусов. Влажность благодаря этому уже 30. Она была открыта в 1984 году. Красавец. То есть уже сколько лет? 33 года. Это оранжевые. Что... У нас есть вот такие красавицы, самые здоровые. Вот у нас такая ребёнка. Наше <музчивость> богатство, слава Богу, администрация нашего города обратила внимание, выделила деньги, но я вам хочу сказать, Это вообще потрясающе. Что оце, да. Я знаю, что это они, в том была я Де їхні там питомник, вони самі вирощують ті, бо я бегоні придбала в минулому році. Ви Так, дети. Вони і самі продають. Вони самі їх вирощують, самі продають. Унікальна така. У мене от приходять уже взрослі юнати. Я как-то покажу, сиромі юнати такі, як Івано-Станіславна, і винастає у нас. Уже тут, кажуть, що я свої банки. Так вони приходили там, виходять. Город Запорожье гордится тем, что у нас есть детский ботанический да, сад, сидите, кража, который детки, да. детки, вот это все. Ну, конечно, это юнаты, потом будущие учителя биологии. Работают в экологических службах, к нам же возвращаются. Так что, в принципе база такая, да, по экологическому воспитанию молодого поколения. Единственное, что, конечно, нас всегда огорчало, это наши оранжерейки, которые, ну, вы видите, да, это же они в 60-е, 70-е да, годы уже, да. Стали за по да. размерах. Дерево сажалось, ну, они да, были хорошие. Я вам хочу сказать, что, слава Богу, за вот эти годы уже мы вошли в план городской, да, и уже мы, ну вот я думаю, что вот когда вы приедете, в следующий раз должны порадовать новыми оранжевыми. Но мы надеемся. Что, естественно, здесь должна быть такая температура, должно быть да. так жарко, да? Утром. Так что, конечно, видите, у нас здесь 500 таксонов, растения в взрослом состоянии. Так. 22 года мы назад открыли эту оранжерею. За это... Мы вообще-то думали, что она нас долго будет радовать по высоте. А смотрите, как вы махали наши кактусы. И мы уже, в общем-то, они страдают. Да? Мы обрезаем их верхушечки. Но, тем не менее, сохраняем эту коллекцию. И цель по и опусти. Агавы, конечно. Агавы вообще уникальное растение. У нас в этом году порадовала агава фуркруидная, вот там с большими-большими листьями. Видео там справа. Она у нас зацвела в сентябре 2016 года. Агава цветет только раз в жизни, после цветения умирает. И вот смотрите, вот эту агаву вы сейчас видите, любую. Так? Вот. Завод она где-то отмирает. Завод. Смотри. Так что, но э, печали здесь нет потому никакой, что нет. потому что вот видите, блубилочки, такие маленькие растения, И, это, да? Нет. Они в дикой природе в Мексике падают на землю, укореняются, материнское растение умирает, а жизнь дальше продолжается. То есть вот, значит, э, зато, ну у нас теперь много этих растений, мы можем раздарить ботаническим садам, чтобы у них тоже было. У нас обмен идет растениями среди ботанических садов. Очень много агав нам подарил Никитский ботанический сад. Очень... Вот. Так что мы у нас такие денежные деревья есть, красоты, да? Традиционные, как выдать с таким зеленым вот, смотрите, какое у нас денежное дерево. Есть, да? А, вот а, у у а я, каждое, а я Вот это наш самый почетный кактус, а функция старо, так сказать, старожил наш, да? Но без верхушечки. Потому что разросся, как бы та опунция да, и уже не помещался. Пришлось его омолодить. И вот потихонечку будет он дальше. расти. И мы будем, потому что кактусы живут долго, 100-150, так даже больше Будет жить и радовать нас, да. И вот это наша лаборатория, где содержатся кактусы и другие суккуленты, можно посмотреть. Туда, конечно, не пускают, да, это, как сказать, размножают, это коллекционный фонд растений. На этом участочке маленькая гава королева Виктория, кактусы южечки, зайти эти на кактусы, там горные кактусы. Сфера устрашающие, колючечки, да, так от Лесенберги, такие столбовидные кактусы. Ученые, вот этот вид, посмотрите, совершенно вроде на кактус не похож. Да, смотрите, вот здесь вроде есть веточки, есть листья но вроде бы и не кактус. Да. Но ученые, ну, вот смотрите, наличие ореола, ореолы с колючечками, да, определили, что вот такие были древние кактусы. И от них пошли уже вот все остальные виды. Ага. кактус Блэр, годовое название. Ага, Васизаль у нас пила 6 лет назад, у нее был цветонок 4 метра высотой. У Ага очень высокий цветонок. Да. И, конечно, вот здесь очень интересно, Это драка, сынозаем руба. вот это, и вот эти камешки, это а теперь туда, обратно, туда их, пожалуйста, за. А то люди будут идти, могут поскользнуться и упасть. Давай, Зайка, мы обойдем тебя. Давай, солнышко, ты пока встань. Мы уйдем, потом забросишь камешки. Хорошо? А, да. а то, а то же мы будем идти и упадем. Представляешь, вдруг мы упадем. Тут с нами потом будет деталь, ой, тут кругом камешки, тут кругом кирпичи. Ну, Игорь Валерьевич, шесть больше не бывает. Mm -hmm. Все это, это шишечки, шесть орехов. Все розовые. Это в этом году у нас такая композиция, это мы приобрели, это mm -hmm. молодила. И тут разнообразие, да, Все mm -hmm. И розовенький, и красненький, и черный. и черный. Вот тут вот, тоже обратите внимание, вроде yeah. да. переход какой-то фиолетовый. Не да? а И цветения. Ну и подумали, как их высадить, необычно, сейчас такая модная форма, да, так, украшения так, при усадебных, разбитый горшочек и вроде и как высадка. которые который нас радует, на этом цветнике, да, да. вот так высажены, да, по периметру высажены розы, по дальше по у нас здесь уже однолетники, многолетники посередине. И ну, тут у нас чайно-гибридные, да, плетистые, мелкоцветковые, флора. Коллекция насчитывает 50 сортов. Первое цветение обильное. это у нас идет июнь, но в этом году на три недели раньше зацвели. Уже, видите, заканчивается практически цветение. Второй период, он такой, знаете, ну, неэффектный, не вот это когда начинается засуха, все это так немножечко грустно выглядит. Хорошо выглядит за счет вот этих однолетников и многолетников. И потом третий период, это сентябрь-октябрь, когда идут дожди, понижается температурочка, земля, цветы, как растения, напиваются, так сказать, после засухи воды. Потом третий, вот этот очень красивый. а тут 8 гектаров, разбиты дорожки. Первые деревья освоение территории ботанического сада началось именно вот с этой парковой зоны и потом шло освоение туда до верха, до улицы Черевной. Тут аллеечка Спиреи, там у нас дальше тут у нас павловни, это старые 50-летние И проходим подороже. Я да, любую аккуратно. Да, тут у нас... Видите, такие уголочки, чтобы могли люди после того, как попутешествовали, могли посидеть, погулять, понаслаждаться природой. Даже детская площадка, что у нас есть. Павильоны, где можно посидеть. Так что тут уже место такого отдыха, прогулочки. Вот, так, что... Барбарис он красный это уже подросток. Можжевельник, декоративная слива фиксарда с красными листиками. С И вот это с участочек хвойных растений. И небольшими такими пятнышками высажены розы для того, чтобы вот это немножко оттенить вот эту зелень или какие-то кустарнички с необыкновенными там плодами или листиками. Вот такое, такая у нас территория, такое наше богатство. Одну территорию мы уже омолодили. Э, та территория у нас еще не освоена. Это наше будущее, так сказать, наши задачи. Там в основном тополя растут, ну, это те, которые лесонаслаждающие, как говорится, вот породы. Ну а теперь уже, конечно, пошла шмода на хвойные. У нас очень пополнилась коллекция хвойных хвойными. Так, ну вроде бы.